Похоже на то, что колесо Сансары уже переехало к противнику в Белгородскую область и сам город Белгород. В отличие от других областных центров, этот находится совсем близко от нашей границы и от Харькова. А потому жители Белгорода и особенно Шебекино, городка, стоящего практически на границе, видели и слышали все, что делают их военные в Украине и с Украиной. Они видели, как готовилось вторжение, как приграничье было наводнено войсками. А потом своими глазами видели, как их военные ракетами валили по Харькову и как их самолеты над их головами запускали ракеты по Украине, а потом то же самое делали кабами. И тут важен второй элемент этого натюрморта. Идентичные жители этих населенных пунктов точно и безусловно знали, что ВСУ не заходили на их территорию и не выпустили не то, что ни одной ракеты и ни одного снаряда. Также в их сторону не прилетело ни единой пули. А раз так, они точно знают о том, кто начал эту войну. Как знают и то, что она могла и не начаться, не вторгнись их армия в Украину. Любой здравомыслящий человек, если он не генетический лапоть, обязан понимать, что это было причиной всех тех следствий, в эпицентре которых они и оказались. Проще говоря, личное желание Путина полностью изменило их жизнь, а участие их населения изменило навсегда. Насколько можно понять, Шебекино, которое было полностью милитаризировано и превращено в военную базу, постепенно приходит к своему логическому завершению. ВСУ вышибают военные активы противника, которые тот перемещает в подходящие уцелевшие здания, а в итоге таковых становится все меньше. С учетом же того, что городок это небольшой, кончится он достаточно быстро, но перед тем, как прекратить свое существование, он покажет образец ближайшего будущего уже для самого областного центра Белгорода. Между прочим, именно Белгород получает подачи не только от ВСУ, которые регулярно зачищают его и окрестности от артиллерии, боеприпасов и личного состава, но и от самих так называемых освободителей. Несколько месяцев назад по Белгороду регулярно прилетали ракеты комплекса С-300, которые переделаны под боеприпас РСЗО крупного калибра. Прилетало просто на улице, а иногда и в дома, но сейчас все изменилось. Практически ежедневно авиация противника теряет кабы, и хотя большая их часть падает в леса и поля. Но часть таки долетает до Белгорода и ожидаемо полностью или частично рушит жилой сектор и падая на головы россиян, привычно вопрошающих «за что?». То же самое происходит и во множестве других населенных пунктов, которые лежат на пути сброса авиабомб. Губернатор уже издал распоряжение о формировании буферной зоны вдоль границы с Украиной. И россиянам достаточно только поднять архив новостей, чтобы найти соответствующую речь Путина, где он рассказывал о том, что наступлением на Волчанск он хотел создать буферную зону на территории Украины. Путин хотел санитарную зону на российско-украинской границе. Путин сделал. По плану. Благодаря путинскому плану сигналы тревоги, отключение электроэнергии, обстрелы территории стали обыденностью для жителей России. Хочется спросить вот с власти, вот всем нам нужно объединиться и спросить, почему мы так живем. До 24 февраля 2022 ни над одной областью РФ, включая Белгородскую, не звучали сигналы тревоги и не летали неизвестные беспилотники. И это при том, что войну против Украины в Кремле начали еще в 2014-м. Мы вторглись еще когда, в 2014, по-моему, году. Однако Путину захотелось войны помасштабней. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Тогда же именно с территории приграничной Белгородской области российские войска вторглись в Украину. На протяжении 2,5 лет с Белгородщины запускались и запускаются ракеты, которые бомбят Харьковскую область. А с ее аэродрома взлетают самолеты, которые обстреливают украинские города. Кроме того, тут расположены военные части, склады вооружений и нефтебазы, которыми пользуется российская армия для своих оккупационных потуг. Поэтому многие объекты в Белгородской области являются более чем легитимными целями для ответных ударов. Ну что же, сейчас ВСУ заняты пополнением посетителями концерта Кобзона на приграничных полях, и работа эта кипит и днем, и ночью. А вот буферная зона уже есть, но на территории Белгородской области. А тем временем на улицах Белгорода уже появились автобусы с антидроновыми сетками. Наверное, пора продавать сумки и рюкзаки, снабженные чем-то подобным. Хотя бы для того, чтобы добежать до ближайшего бетонного укрытия. В общем, колесо сделало оборот, и теперь тетушка Карма настойчиво стучит в их пустые головы. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч!